Всем привет, это канал Машкиса. И сейчас мы будем смотреть зомби пати потом. И смотрите, я на квадроцикле. Пах-пах! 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 Пах! Это зона холодильник. И сейчас я вам покажу озеро. Так рисуют зомбиков. Это зомби пати. Я вам покажу пляж. Это мое любимое место. Кто еще хочет поучаствовать, вам нужно просто прийти сюда. Ветер мешает. Что так ветер? Ну давай. Погода небольшой защитой для тебя. Я сейчас арбуз только хотел хапнуть, ты бля, отложил на пол. Давай, Я только поехали. вышел такой. Один. Опа. Эх, вот твоя голова такая. Она двигается. Так, ну что ж. Нет, у нас только один победитель. Все, больше никто не хочет. Так, я так понимаю, больше нет желающих на этой зоне, кто отдыхает. Ставь ровно. Давай я тебе помогу. Вот. Стой. Подожди, не торопись. Стой. Все, ровно, головой не двигай, хорошо? Вот он стоит. Все, давай, присаживайся. Молодец. Главное, он постарался. Главное, пришел сюда и попытался что-то сделать. А вот еще здесь можно кататься на мотоциклах. Вот еще холодильник. И мы идем. Как играть в песке.
хорошие, вот, красивые же. А вот это, некоторые там купаются, некоторые пьют. Вот.